Зараз до Києва приїхало багато колег футболістів з Донецького шахтаря. Вони зараз тренуються у Києві. Дівчата, дружини брали участь у цій фотосесії. кажуть, дизайнер це так, частковий психолог. Чи помогаешь ты девчатам адаптуватися? Дело не в том, клиентки они а мои или приятельницы. Вот в частности Ира Кучер, мы с ней были партнерами по бизнесу. Она потеряла не только недвижимость, но она потеряла свои бизнес-проекты, свои интересы. Это, конечно, малая часть потерь, которые мы сейчас обсуждаем. Ну, ми просто хотим еще раз сказати, що ми готові протягнути друг другу руку допомоги, підтримки і бути психологом, в тому числі, якщо це буде нужно. Тренером э, Київського Динамо є Сергій Робро. Ви разом грали на одному полі, а тепер він тебе тренує. Як воно відчувати, що тепер? начальник твой колишних коллега по полю Сергей э, Станиславович знает прекрасно э, и мои сильные качества и знает мое профессиональное отношение к делу и точно таким же образом пытается подсказать мне чтобы я со своей стороны как более опытный игрок как человек который в этой команде э, проиграл всю свою жизнь который капитаном команды является э, сторожилом всеми своими силами помогал помогал ему добиваться тех результатов и того успеха, который он видит, и потенциал, который он у команды видит. ты Можешь ему сказать правду в виче, скажем, а так, что не всегда приятно тренер. Есть отношения личные, которые могут быть только когда мы вдвоем, только когда мы наедине, когда, когда мы можем сказать друг другу все, что считаем нужным, и он поймет меня точно так же, как я пойму. И есть взаимоотношения тренер игрок. И в этом плане у нас полное взаимопонимание. Тики на вы и имя и по батьку. Шепотом. Да.